Кратос! Ты послал меня на смерть! Нет, нет, успокойся, Кратос. Я знал, что ты выдержишь бой. Мне в самом деле был нужен камень Омфал, сейчас увидишь. Так шевелись, старик! Ха-ха! Создание такого оружия не терпит спешки. Ради этого стоит и подождать. Это оружие несравненно. Как я и обещал. Вот, получай свою награду! Прекрасная Пандора. Прошу, пощади ее. Пандора, прости меня. Я велела ему убить тебя. Я говорила ему, что тебя надо было убить во младенчестве. Но он отказался. Мой глупый муж пожалел тебя. И сколько же бед ты натворил? Посмотри. Посмотри. Они гибнут из-за тебя. Все, все гибнет из-за тебя. Солнце скрылось. Океан пожирает землю. Болезнь пожирает все живое. Я делаю все, что могу, чтобы спасти мир. А ты... Это ты со своим стремлением убить богов во всем виноват. Думаешь, сможешь выбраться из этого сада? Железные мускулы позволили тебе одолеть Геракла. Но твоему недалекому уму не под силу найти отсюда выход. Ты умрешь в этом саду глубоким стариком. К радости богов. Thank you.
ты, жалкий смертный. Как смеешь ты бросать вызов богам? Думаешь, сможешь так просто уйти? Это еще не все. Что ты наделал? Что ты сделал со мной? Ты трус! Ты разрушаешь все, чего касаешься! Удачи тебе с этой жалкой потаскухой Пандорой!